Обычный среднестатистический человек может поднять ногу под углом 90 градусов, как я. А вот, к примеру, мастер по тайцзи Светлана Кобякова может поднять эту самую ногу под градусом 120, а артист балета еще выше – 160 и 180 даже. Тимофей Федотов оказался самым гибким в балетной труппе. Но сегодня мы поговорим с Валерием Аргуновым. Валерий, скажите, пожалуйста, как в обычной жизни вам помогает ваша потрясающая растяжка? Растяжка в обычной жизни, можно, знаете, растяжка помогает, как если шутя сказать, заборчик перепрыгнуть. Вот когда ты поднимаешься, облокачиваешься и ногу начинаешь вот так поднимать, то легко очень обычно получается. На самом деле, благодаря растяжке улучшается ловкость, подвижность и осанка. К слову, чтобы добиться такой растяжки, Валерию понадобилось 10 лет. В балет его привели родители в 11-летнем возрасте. 2 года не понимал, что я занимаюсь, чем я занимаюсь, почему я в трусах в черных, почему я в майке. Я всегда забывал форму свою, я в семейных трусах занимался. Спустя 2 года, увидев в Ютубе выступление Карлоса Акосты, Валерий наконец сделал для себя вывод: я хочу танцевать так же, как он. Но мы знаем, да, что главная задача мужчин, артистов балета – это поддержки. Да. Скольки килограммовую даму вы можете поднять? Нет, знаете, то, что нам не говорят, вот сколько килограмм девочек, вот именно в академии она должна весить меньше 50. Поднять меня Валерий отказался, хотя я вешу меньше 50 килограмм. Тут важен не только вес, но и физическая подготовка барышни, чтобы она помогала своему атлету. А я, разумеется, помочь ничем не смогу. Как вы кружитесь, и у вас не кружится голова? А это нужно в видео показывать. Мы должны вот именно, когда мы кружимся, мы не кружимся вот так, мы кружимся, оставляем голову и быстро возвращаем в одну точку, смотрим и быстро возвращаем в ту же точку. Получается, как будто бы голова на месте стоит, да? Да. А как долго вы можете кружиться вот так? Если я лезгону, если ногу вот так 90, я могу вот так 16 штук сделать. Валерий Аргунов, надо отметить, до прошлой осени служил в музыкальном театре имени Немировича Данченко. До этого работал и в Большом театре, где исполнял корифейные партии. И вернуться на родину стало для артиста спонтанным решением. Работаю, и как-то я решил, думал, потом резко подошел к художественному руководителю и сказал: здравствуйте, я увольняюсь. Прям резко так. А он отреагировал очень так, неположительно. Он такой сказал, он такой: бум! Почему? У меня очень много планов на тебя, на будущее. Мужчин, артистов балета в нашем театре, как оказалось, достаточно много. Валерий, например, уже занят в главной партии постановки «1001 ночь», которую дадут в театре 2 февраля. А 16-го ждите «Лебединое озеро», где также сможете полюбоваться прекрасным танцем этого молодого и артистичного парня.